Всем привет! Меня зовут Кристина, и я из канала Любимая. Сегодня вам хочу показать, как сделать кошелек с двумя отделениями. Для этого нам понадобится лист в линию. Лучше всего в клеточку, но в клеточку у меня не нашлось. Но это не страшно. Можно еще использовать цветную бумагу. Так, берем, открываем наш лист. У кого он один лист, это ничего страшного. Берем, делаем. Вот так. Складываем как книжку. Вот. И потом вот так. Уголком. Открываем. Так, берем каждые вот эти уголочки вот так вот по линии. Затягиваем. Также делаем со вторым. Вот так. Теперь сделаем с этим. Вот так. Берем вот эти уголочки, к этому центру идем. Также этот уголочек к этому центру. Вот так. Теперь берем и так вот делаем. Вот так. Также и эту. Берем и так вот делаем. Вот что у меня получилось. Переворачиваем. Берем вот это и делаем к серединке. Загибаем. Также и эту к серединочке. Так. И берем, не вот так вот слаживаем, а берем вот так вот слаживаем. Теперь мы берем, растягиваем, и у нас получился кошелечек с двумя отделениями. У меня вышел большой кошелечек, потому что я делала из двух листиков. Из двух листиков можно взять любой тетрадки. Сейчас вам покажу. В любой тетрадке вот в этом, вот этом отделение.
встать не можешь, типа такого. Вот. Сейчас я его разукрашу. Вика, Ну, конечно, можно его разукрасить, приклеить цветную бумагу, много чего другого. Я сделаю необычный кошелечек. Я, может, если оно приклеится, приклею вату. Если оно у меня сейчас приклеится. Да кино, Вика, я тебе говорю, кино, реально, понимаешь? Реально, понимаешь? А? Да, я же тебе говорю, ты просрала отношения, все ты виноваты. Знаешь, мы такие классные, мы такие охерительные, а я просрала отношения. Чем? Вот ты не сделала скандала, или чего я сделала? Ты бежал маме. Все. Ты мне обещаешь и бежишь к маме, да, я как у того бусанка сижу, понимаешь? Я могу тебе сказать одно, что в этих отношениях я бы или спился, или выкинулся в окно. Бля, прикинь, реально, Вот. я там все сидела еще оправдывалась, слышишь? Вот Вообще не я вот. переживай, не стебайся, не выкидывайся в окно, боже, живи, дорогой, как хочешь, понимаешь, реально. Ой, О, действительно, оно у меня не приклеилось. плачь. Как же мне написать, типа, в стихах? Не плачь, такая жизнь, будет у тебя все хорошо. И вот это, понимаешь, блядь, биение меня на жалость, потому что меня убило. Ты не то, что извиниться, ты на колено встать не можешь. Я на колено встать? Блядь, за что? За что? Слышишь? Сейчас я попробую фломастером, но потому что простым карандашом мне неудобно. Человек, когда я Максиму такое сказала, понимаешь, что он не тот человек, там, типа, вот, да, ты 4 года была не с тем человеком, что ты Максиму сказала, слышишь? Я вообще не поняла. Я не поняла вообще, что ты мне Максиму сказала, что он не тот человек, короче, поняла. Да я тебе говорю. Ну я же тебе говорю, что это я сказала Максиму, что он не тот человек. Что Сергей не тот человек. Ну когда я ребенка выводила с этой, я же встретила Максима. Поняла? И типа я ему тогда сказала, что Сергей не тот человек. Еще короче, Вика, ты знаешь, я это все послушала. Я еще на что-то надеялась, думала, человек, знаешь, там что-то поймет, знаешь. Я уже на заднюю пошла, знаешь, Вот. там, как первая написала Я сама, да, там сидела еще, оправдывала что-то, там, знаешь, переступая и молчала. приклеиваю. Человеку вообще похер, понимаешь. Человек на следующий день не позвонил, ни хера, ничего вообще. Вика, подожди. Знаешь, я понимаю прекрасно, знаешь, если бы я в чем-то была виновата, да, я что-то такое, блядь, сделала, я там извиняюсь. Тут непонятно, что, за что извиниться мне? И на колено встать, за что? Да. Так ты знаешь, я тебе говорю, Вик, я реально унизилась, потому что я вчера ушла после работы, блядь, ему позвонила. Я говорю, реально, знаешь, Вик, знаешь, когда люди не поговорили, вот это, я не могу, Сергей, я говорю. Меня, блядь, делать такую херовую. Поверь, блядь, моей вины с этих 100%, ну какой-то 10%, да, что я там эмоционально повышала голос. Виноват ты во всем. Ты, что ты бежал и видел только свою маму. Ты во всем виноват. Он мне начал, что ты мне дала в этих отношениях, слышишь? А что ты мне дал? Что ты мне дал? Вот, что ты мне дал? 4 года просранной моей жизни. Что ты мне дал? Слышь, что ты мне дала, блядь? А что ты хотел? Ты хотел, чтобы я тебе ребенка дала, блядь. Ты захотела этого. Слышь, что ты мне дала? Я ему говорю, бля, я говорю, сменяйте очкировую при всех. Говорю, не надо. Ты не такой охуенный парень. Как ты хочешь это все, говорю, преподнести другим. Я понимаю, что ты хочешь сейчас душу успокоить, чтобы все вокруг поняли, какой ты классный, какой ты замечательный. А Олеся такая херовая, понимаешь? Показать себя девочку, понимаешь, мы обиделись. Мы обиделись
сопьюсь или выпью. Он мне как написал, что я сопьюсь или выпью, то аж я вообще прозрела реально. Я тебе- На колено встать? Да ты что мне на колено вставать? Пусти. Вот такой у меня смешной кошелечек получился. Ищи, да найду. Найду. У меня Не отделение. переживай. Ой, Это было все. С вами была Кристина из канала Любимая. Всем пока. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Буду ждать подписчиков и пальцы вверх. да.